твое логово? Нет, это каюта. Если у тебя болтер космодесант. Вот, смотри, Сашка, секундомер какой. А кто это уже кофе? Эта дверь открылась, это сама это. Часы Юрика. Это твое логово? Нет, это Если у каюта. тебя болтер космодесант. Болтер. Ну, блин, так называется. Вот, блин. Ты, это серьезная пукалка. Все серьезно. Не берите кофе. Подожди, сахар. Анекдот с прогноз погоды и даже транскрипцию клева. Подходи, улыбка. Блэк, а куда мусор выкидывать? Там оставляем. Что ты делаешь? А заходи сюда, садись на На стульчик? Смотри, Сашка, секундомер какой. До тысячных секунд. Прикольно. Уникальная штучка. Пошли еще. Так, а подожди, кофе что? Да потом попьем. Да надо... Без кофе. Я допью, подожди. Прикольно тут. Скафандры, вот, смотри. Настоящий? Ну да.
пошли. Прикольно. Бибик, бери Сашкин рюкзак, будешь разгружать. А кто это уже кофе разлил? Ёб, по голове, сука, блядь, кому дать? Конечно, Липик. Я не разливал. Ну все, не торчи. Куда Миша стакан? Стакан давай, Кирилл. Сейчас тоже допью. Пришли, сука, и накосячили. Это Липик накосячил. И не признается, понял? Кто разлил кофе и молчит, понял? А? Не, ну, может, поэтому упало. Да что ты все, сука, ломаешь, блядь? Эта дверь открылась, она сама это поняла. Как приятно вести в обществе симпатичных людей. Почему тут кровосос сталкер? Часы Юрика. Здесь я жду вас. Настоящий? Да. Ух ты. Круто. Ну, это Юрка. На тебя похож. Да ладно, на либо больше. Одно лицо смотри. Семейная жизнь в живот ударила, Саня. Это кубик. Кубик. Либика. Кубик Липика. А это что, дендрариум? Оранжерея. Прикольно. Ну что, пошли на Улу пока.